Всем привет! Это игра Last Pirates. Играл вот в нее и не смог разжечь костер. То есть разжег, приготовил, дрова закончились, все, думаю, а как дальше быть? Не получалось разжечь. Сейчас я вам покажу, как это сделать. Сейчас заходим в меню, выбираем древесину. Выбираем древесину, делим пополам. Берем немного, чисто чтобы показать. Одной дровяняшки хватит. Ага. Наоборот, значит, сейчас сделаем. В эту сторону. Ага. Так. И разжигаем. То есть просто надо добавить дров. Все, костер горит. Много добавлять не надо. Штук 5-6, если что, подкидывать по мере надобности. Как только приготовилась еда, ее надо снять, потому что она сгорит, будет отравление. Все, всем спасибо за просмотр.